Ну вот на ходу, какой режим оптимальный? Вот она вот так работает, так открыта. И обороты, правда, 1000, температуры почти нет. Холодная. И это едет она 4. Вот газку дают. Какие обороты надо дать, чтобы она вот оптимальные по звуку. Так вроде бы как и едет нормально. Но 4 вот это потихоньку оскудал, она снизу берет, все идет. Без провала, без никаких либо пробоев. Я для того, чтобы сравнить, просто затыкаю дырку. Держишь газ и затыкаешь дырку, и ты сразу понимаешь, что происходит. Чем быстрее затыкаешь несколько раз, а тын-тын-тын, сразу имеешь возможность сравнить смесь. То есть, когда перекрываешь краном, ты же не можешь вернуть ее обратно в то же положение. А вот пальцем, когда перекрываешь, ты положение педали дросселя не меняешь, положение объединялки не меняешь, а ты просто возвращаешь карбюратор на обычный режим и на объединенный. И ты понимаешь там быстро, что да, объединенный воздух, насыщенный, значит, цилиндр воздухом, он работает лучше. Вот, до определенного момента, конечно. И, в общем-то, этот режим я ищу. Ну, я знаю уже по газу, по настройкам своим. У меня сам карбюратор хорошо настроен с чистыми свечами. Ну и плюс объединялка еще работает, корректирует там топливо, температуру, давление и все остальное прочее. А у тебя вот этот штуцер не занижает общий проток? То есть там, если 10 миллиметров, то вроде по штуцеру там миллиметров 8, наверное, получается на выходе. Ты не зажимаешь тракт, потому что тракт на всей длине должен быть без жиклеров, желательно там. Если 10, то весь тракт должен быть 10 миллиметров. Ну и холостой ход точно так же. Пальцем затыкаешь, обороты упали. Пальцем открываешь, обороты возросли. То есть смотришь, насколько они возросли или упали. То есть таким образом я холостой настраиваю. То есть коррекция на холостом должна быть ничтожная. Желательно, чтобы ее вообще не было. То есть открываешь, и обороты должны падать. То есть подъем не больше 50, там, 100 оборотов это уже много. Значит, уже лишнее топливо есть на холостом. Значит, оно будет работать все время. То есть 85% угла поворота двигателя, дросселя.